Всем привет! Вы на канале Дарина Мандарина. И сегодня я теперь со своей подружкой Машей. Здорово. Только уже с другой Машей. Да, нас много. Слишком много в этом мире. И одна Дарина Матрена. Матрена Ивановна. Ну вот, и сегодня мы опять на этом пляже. И на костре. И с вами. О, еще один подсоединился. Еще одна Маша, вы помните ее. Итак, смотрим. Мы идем на костер. Вот видите, видите? Он очень клевый. Вообще. Мы уже столько фоток наделали. Я вообще офигенные фотки умею делать. Да. Сегодня я сделаю. Сегодня у нас был турнир по тайскому футболу. По шашкам. Да. И по баскетболу. Да. Ну, сегодня у нас по шашкам первое место, по тайскому первое место, по баскетболу второе. Ну или не помню там. Третье, да, вроде. Ну вот сегодня был тайский футбол, и вот у нас мальчишки и девчонки. Мне кажется, тут уже только мальчишки играют в тайский футбол. Да. Тут надо как бы ногами. Примерно так. Примерно так. Вот. Давайте заснимем быстрее костер. Мы идем на костерчик. Там у них колонка врублена. Там у нас соль, хлеб, картоха. Картоха уже в костре, да. Тут у нас рюкзаки. Это ведем. Да, это капризовцы наши. Это зефирка. Мы тут ноги, короче, жарим зефир на костре. Даша, отойди из кадра. Ну вот у нас очень-очень много тут зефирок, очень-очень много тут людей. Очень много людей. Мы же каприз. Да, это же каприз, вы понимаете. Ну там у нас речка, там такой брусчик. Я почему-то меня называют читером по нахождению больших палочек для зефира. Поверьте, для нас это большая. Да. Итак. А у некоторых палочки... О, сейчас хлеб будут давать. Сейчас нам будут давать хлеб, мы будем его жарить. А у некоторых... Просто вот сравните палочку. А где моя палочка? Что-то стало не такое. Так. Где моя вода? Костер. Ну вот у нас нам сейчас будут выдавать хлеб, зефирки и сейчас соль. Хлеб, соль. Обожаю жареный хлеб. Вы не представляете, как нас тут много. Вы не представляете, как у нас прошлый костер был. Да, на прошлом костре мы, короче, просто убежали от грозы. Ай, кто меня палкой? Картошку мы доедали в корпусе. Сейчас нам дают хлеб. Ярик, ты зачем туда пакет? Спасибо. Ярик, мы его жарим. Очень вкусно, конечно, тоже. Просто, понимаете, после сладкого как раз охота вот таких. Там уже кого-то ругают. Опа. Итак, ну, в принципе, тут все. Ну, вот вы просто не представляете, как капризовцев много. Каприз, тут у нас примерно 40 или больше, наверное, 70 человек. Там всего нас 400 в капризе. То есть, понимаете, сколько это много еще осталось тех, кто не приехал в лагерь в этот. Вообще, постараюсь уже сегодня выпустить видео о рум-туре по моей комнате. Она на 4, сразу вам говорю, такая пасхалочка мини. Вот. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока-пока. Мы Пока-пока.